Добрый день, уважаемые наши телезрители. Сегодня мы находимся в стенах, пожалуй, старейшего на территории, скажем так, Советского Союза научно-исследовательского заведения, института, он так и называется, «Ухо, горло, носа и речи». И волею случая несколько лет назад, когда я попал в сложную ситуацию, мне в этом замечательном учреждении помогли. И сейчас я, бывший пациент Шаповалов Григорий Владимирович, главный редактор газеты «Родина. Экология», руководитель сайта, телевизионной студии, с удовольствием представляю вам Марину Александровну Дудковую, вот эту вот красивую, элегантную женщину. А все ее титулы я, пожалуй, зачитаю, потому что запомнить очень сложно. Кандидат медицинских наук, старший научный сотрудник отдела патологии верхних дыхательных путей, сомнолог, отоларинголог, доцент учебно-методического отдела Санкт-Петербургского научно-исследовательского института «Ухо, горло, носа и речи». Добрый день, Марина Александровна. Добрый день, глубоко уважаемый еще раз я Владимирович. выражаю вам благодарность за то, какую вы оказали неоценимую для меня вещь, когда вернули к нормальной жизнедеятельности. Для меня, как профессионала журналиста, это, несомненно, очень важно было. Когда я был в роли пациента в холле поликлиники, я видел, наверное, представителей всех бывших союзных республик. Тут я видел, и узбеки сидели, и грузины, и чуть ли не китайцы, понимаете? Ваше учреждение очень, наверное, пользуется дефицитом или просто оно единственное вообще в стране? Как? Дело в том, что, Григорий Владимирович, наше учреждение является основополагающим учреждением по вышеозвученным вами патологиям. И на сегодняшний день двери нашего лечебного учреждения, они открыты как для жителей Российской Федерации со всех регионов, от Владивостока до, скажем так, южных регионов. Также очень часто нас посещают и в рамках обучения доктора из соседних наших дружественных республик. И, соответственно, это как цепочка, по которой пациенты затем обращаются к нам, зная об высоком уровне оказания медицинской помощи. И наш приоритет, конечно, безусловно, в том, что мы совмещаем развитие новых технологий, как научно-исследовательский институт в наших стенах, так и практическую деятельность, которая охватывает всю патологию лор-органов. На самом современном уровне мы взаимодействуем и с нашими зарубежными коллегами, обмениваемся опытом, поэтому разнообразие как по, скажем так, региональным представительствам наших пациентов, так и здесь оказывается помощь различным возрастным категориям больных. Это тоже хотелось бы отметить. Нет, я хотел еще более уточнить. Вообще в стране есть подобного назначения НИИ, или вы единственная в стране? Долгое время мы оставались единственной. Да, и мы имеем самую большую историю. В 2025 году я немножко знакомился с историей вашего НИИ. В 2025 году вам будет 95 лет. Да, В совершенно 30 году возник. Эти стены всегда были тем местом, где люди могли получить помощь и поправить свое здоровье. И вдвойне приятно и гордо нести, скажем так, это знамя дальше, работая с пациентами и видеть счастливых пациентов перед собой в рамках диалога. Я преклоняю колени, что называется. Марина Александровна, давайте, скажем так, немножко сузим рамки нашей беседы. В свое время, когда я к вам приходил, вот месяца 2 назад, мы с вами договорились о том, что вы расскажете о современных направлениях, чем занимается ваш научно-методический отдел. Что такое ХРАП и когда надо бить тревогу и почему в данной связи? На сегодняшний день это то направление, которое мы развиваем, и оно получило свою стартовую точку по простой причине, что это действительно как социальная, так и медицинская проблема. И часто это причина разлада в семье, но что более важно, за маской храпа, как звукового феномена, который чаще тревожит вторую половину, находящуюся с нашими пациентами, и часто я консультирую больных, которые приходят совместно на прием. Это либо близкие родственники, либо супруги, либо жены.
то за маской храпа, к сожалению, может скрываться более серьезная проблема, которая звучит как синдром обструктивного апноэ во сне. А апноэ, вот я слышал много раз вот Да. этот термин. А что такое Если апноэ? нам конкретизировать и сделать это общедоступно, то это те остановки дыхания, которые невольно вторая половина может зафиксировать. Когда пациент не дышит во сне на секунды, доли секунд, но общепринятым в мировом опыте задержки дыхания более 10 секунд. И мы должны понимать, что они имеют определенную периодичность повторения, а в обычной жизни они накладывают очень большой отпечаток на жизнь пациента и, самое главное, его здоровье. Пациенты А в чем выражается? Да, это выражается в дневной сонливости. Это одна из основных причин, еще важно сказать, дорожно-транспортных происшествий к вопросу засыпания пациентов за рулем. Вот так. И на сегодняшний день мировая статистика это говорит. И в ряде случаев ко мне приходят пациенты, к сожалению, которые уже стали участниками ДТП, и когда разбирались причины, выяснилось, что это не какая-то неловкость водителя, а это действительно заболевание, которое имеет прогрессирующее течение. И что важно, его главные клинические проявления, они днем. Помимо звукового феномена, это нарушение со стороны сердечно-сосудистой системы, это нарушение как раз когнитивных способностей, концентрация внимания, которую мы применительно к дорожно-транспортным происшествиям. И что самое важное, это одна из основных причин риска внезапной смерти во сне. Ну, условно говоря, вы же ведете, наверное, какую-то статистику. Ну, условно говоря, ну так возьмем, ну вот 100% населения наших граждан, а как велик процент вот страдающих вот таким вот недугом? Применительно к храпу практически 30% имеют данную жалобу. Но если мы коснемся синдрома обструктивного апноэ сна, то есть остановок жизни угрожающих, то здесь есть четкая возрастная взаимосвязь. С возрастом категория больных увеличивается до 80%. Но это субклинические, то есть недообследованные случаи, которые уже имеют постфактум инсульт, инфаркт во сне. Что очень важно, вот, то есть не диагностика своевременная на этом этапе приводит к обращению пациентов уже к другим специалистам и с жизненно угрожающими ситуациями. И тенденция это на сегодняшний день уже пациенты, группа риска, это пациенты от 35 лет, конечно, имеет значение и вес пациента, то есть набор веса тоже приводит к развитию этой симптоматики, но не всегда, как мы... То есть человек, чем полнее человек, тем риски риск возрастает. Риски существуют, поскольку отражение подкожно-жировой клетчатки, оно влияет на проходимость на уровне ротоглотки. И пациент, принимая положение лежа, испытывает как эффект завязанного шарфа подкожно-жировой клетчаткой и формирует... То есть сдавливает, да? Да. И меняется жировая ткань, откладывается и в области корня языка, и в области подбородочной мышцы, что существенно способствует тому, что часто замечает пациент, а на спине пациент, я толкнул, супруга говорит, вроде бы перевернулся и перестал храпеть, либо тише. То есть это та ситуация позиционной зависимости. И вот эти микроостановки, они чаще всего и приводят наших пациентов в наши стены за поиском тревоги, как социальных решений проблем, так и часто сопряжено это с повышением артериального давления. То есть пациент лечится у кардиолога, а лечение почему-то не помогает, потому что истинная причина, она кроется во сне. Значит, я как понимаю, что вот этой проблемой как раз и занимаются специалисты, отоларингологи, сомнологи, я так понимаю, да? Хорошо. А какие современные методы диагностики вот сейчас вы разрабатываете в стенах вуза? И вообще, какие перспективы все-таки лечения этого недуга? На сегодняшний день мы постарались отойти от, скажем так, инвазивных методик, которые требуют госпитализации пациентов в стационар, проведения обследования, находясь в учреждении, поскольку часто наши пациенты мы не можем объективизировать данные. То есть есть во всем мире общепринятая полисомнография. Это обследование полисомнографии. Если это
в народ протолкнуть. А это исследование респираторных нарушений, дыхательных нарушений во сне. Когда пациент госпитализируется... А какими методами обследования? Вот это сам метод, который записывает сон пациента. Во время сна это делается? Во время сна, да. И если на сегодняшний день отошли от методики госпитализировать пациента в стационар и проводить эту диагностику, потому что стены, белый халат... на дому получается? Да. Вот как. То есть мы на сегодняшний день имеем в своем арсенале самые современные портативные системы. То есть какие-то приборы, да, я так понимаю. Приборы, которые выдаются пациенту. Пациент инструктируется и в своих условиях комфортных, потому что даже гигиена так называемая сна, подушка, кровать, все имеет значение. И отсутствие белого халата рядом тоже немножечко стабилизирует пациента, и это объективизирует наши данные. Пациент получает определенный прибор, с которым что он из себя представляет? Прибор, который размещается на запястье, как часы. То есть совсем маленькая штучка. Но у него есть несколько, скажем так, сопутствующих дополнений, которые в зависимости от тяжести, скажем так, подразумеваемых доктором у пациента, это и пульсоксиметрический датчик, располагающийся на пальчике, это и специальные ремни, которые покажут положение тела в пространстве, это и часто очень трубочки, объясню на доступном языке, которые вставляются в нос и показывают, как синхронизируется носовое дыхание с нарушениями дыхания, с храпом. То есть это такая комбинированная система, очень, которая проста в эксплуатации. Хочу сказать, что на сегодняшний день даже подросткам я имею опыт, скажем так, выдавать подобные системы с различными синдромальными нарушениями, и мы можем, тем более для детей, это вообще стресс госпитализации в стационар. Это первый этап, с которого начинается, скажем так, разбор уже пациента. Помимо этого, безусловно, мы, отоларингологи, здесь в приоритете имеем возможность оценить объективно состояние верхних дыхательных путей. С помощью современной диагностики, видеоэндоскопических установок мы можем... Это когда... Эндоскопию, внутрь, да. Мы можем оценить проходимость дыхательных путей и взглянуть на человека условно изнутри. Марина Александровна, по ходу, мы же все-таки для обычных людей пишем, вы же понимаете. Так вот эти вот часы, этот прибор, как вы сказали, он что, записывает все вот эти вот изменения дыхания? А каким образом? Он с помощью каких импульсов, каких-то частот или как это? Значит, технологически. Этот прибор по пульсу пациента условно анализирует и по дыханию, которое через специальные носовые трубочки условно, как пациент дышит, это синхронизируется с пульсом, это синхронизируется с положением тела, и это умная система, которая записывает весь сон, и мы можем даже посмотреть структуру сна, фазу быстрого сна, долю глубокого сна оценить, что очень важно для наших пациентов. Они в ряде случаев очень осведомлены о многих, скажем так, нюансах даже сна. То есть мы можем сказать, сколько глубокого сна у пациента, сколько поверхностного, есть ли какие-то на этом этапе нарушения, и как, самое главное, применительно к синдрому остановок дыхания во сне, как это синхронизируется с сердечно-сосудистой деятельностью. То есть это развернутый отчет, где мы можем оценить риски сердечно-сосудистых осложнений, либо уже констатировать, что они имеются у пациента. Так это только на время сна? Во время сна. Да. А то ведь, знаете, вот я в свое время тоже носил монитор сердечный, там суточное мониторирование идет, а у вас только в период вот ночного. Да. Конечно, мы имеем возможность и суточно мониторировать, то есть данная система позволяет, но наша цель в ряде случаев днем все хорошо. И если нам требуется суточное мониторирование, мы можем, эти системы немножко отличаются, но суть их такая же. Просто те показатели анализируемые, они отличаются от холтеровского мониторирования. Как в данном случае вот с храпунами дело обстоит, что называется? Здесь работают... И их за руку приводят жены, они сами приходят. Вообще механизм как? Буду честна, что в основном это все-таки супруги, которые, 80% пациентов, которые ко мне обращаются, это все-таки семьи, либо это мужской контингент, приводимый либо своей второй половиной, либо обращающийся сам в связи с возникшими неудобствами в командировке, где-то, где замешаны
коллегами, то, друзья. что мы с вами Да, говорили, да, да, да. да, где заметили друзья. Малая доля женского, скажем так, населения обращается с этой проблемой, но это объяснимо с точки зрения физиологии строения дыхательных путей, опять же. И надо сказать, что миф о том, что остановки дыхания во сне и храп – это проблема возрастных пациентов, я этот миф хотела бы развеять, пользуясь случаем нашего диалога прекрасного, потому что на сегодняшний день, по нашей статистике, это категория пациентов от 38 лет до 45, основная. Мужчин именно, обращающихся с данными жалобами. И не всегда это просто неосложненный храп, а чаще это уже либо легкая степень, либо средняя тяжелая степень апноэ. Я, по крайней мере, 2-3 факта знаю, когда люди умирали во сне. Во сне вот именно от остановки сердца. Ситуации с риском внезапной смерти во сне, они обусловлены как раз тем, что каждую ночь пациент испытывает вместо того, чтобы восстанавливаться, а сон у нас несет две основные функции. Это восстановление физических, скажем так, резервов нашего организма и доработку психологической составляющей. А когда пациент испытывает во время сна, это, знаете, аналогично, когда в час до, допустим, 50 остановок дыхания длительностью не менее 20 секунд. Это равносильно тому, что человека погружают под воду, он пытается вынырнуть. То есть он с этим борется, а на вдохе мы слышим тот самый богатырский храп. И это тот тревожный сигнал, который должен либо вторую половину заставить, соответственно, обратиться к врачу с пациентом, потому что риски очень высоки. И да, действительно, часто встречается так, что внезапная смерть произошла, органических причин не нашли. А почему? Потому что сердце как мотор прокачивает кровь, человек не дышит, сердечко заставляет еще сокращение мускулатуры на пике, скажем так. И в этот момент происходит декомпенсация. Тоже тромбообразование, а если есть еще предпосылки какие-то, да, органические, то риск этих осложнений очень высок. И, к сожалению, я в своей практике встречаю даже лиц трудоспособного возраста, которые уже имеют стенты, опять же, по каким-то нарушениям, перенесенные инсульты, инфаркты. Это очень социально значимая проблема, которую всегда хочется осветить, потому что начало идет именно во сне, а мы проводим 1/3 нашей жизни во сне. Так с чего начинается, в общем-то, самолечение? С чего начинается? Что вы делаете с человеком? Как только пациент переступает порог нашего учреждения, первое, что очень важно проследить вообще, как живет пациент, что, то есть проанализировать его образ жизни, проанализировать вообще его, скажем так, занятость и прочее. То есть полный разбор, скажем так, и жалоб пациента, и соотнесение с бытом, потому что здесь тоже кроется очень много подводных камней. Затем это диагностика, которую мы выполняем с оценкой проходимости дыхательных путей под видеоэндоскопическим контролем и в положении сидя, и в положении лежа, и мониторинг ночной во сне респираторных нарушений. Это компьютерная сомнография или респираторный мониторинг. И здесь уже начинается, я как, скажем так, стартовый специалист, к которому приходят эти пациенты, и в данном случае нам иногда приходится подключать неврологов, челюстно-лицевых хирургов, поскольку тактика лечения будет строиться от комплексного анализа мультидисциплинарной команды. И к вопросу лечения оно разноплановое, от консервативных методик, которые основываются на купирование назальной обструкции, то есть восстановление носового дыхания, это применительно к вазомоторному риниту, аллергическому риниту, к примеру. То есть задышит нос условно, если нет других поражений, то эта ситуация купируется. Дальше следующий путь. Челюстно-лицевые хирурги нам оказывают огромную помощь в этом направлении. Если есть проблемы с положением челюсти, есть анализ положения челюсти, и в ряде случаев без операции, я подчеркну, установка внутриротовых специальных устройств, КАП в народе называемых, которые пациент использует на ночь, которые выдвигают, то есть стабилизируют положение челюсти у пациента, тем самым купируется храп, и самое главное, купируется
та вот обструкция, непроходимость дыхательных путей, которая связана с западанием челюсти. И это не только у возрастных больных, это свой аспект. Опять же, Но наши... есть какая-то медикаментозная, наверное, тоже часть, да? Нет? Применительно к храпу, к Ага. сожалению, целенаправленной медикаментозной методики нет. Нет, да? Да, Мгм. здесь это совокупность факторов. Если у пациента есть какое-то воспалительное заболевание на уровне, допустим, Мгм. полости рта, ротоглотки, хронический танзелит, да, мы купируем это медикаментозное лечение, но это, как правило, это не первопричина храпа, а это ситуационное купирование воспалительного процесса. А лечение именно данных пациентов, оно строится на восстановлении проходимости дыхательных путей, как консервативными методиками, внутриротовыми устройствами, то есть капами. Также большое значение, если это не осложненной формы, имеет индивидуально нами разработанная методика упражнений и электростимуляции мышц, которые будут способствовать поддержанию тонуса и препятствовать падению дыхательных путей. И следующий, конечно, основополагающий момент – это хирургическое лечение пациентов, собственно, чем я занимаюсь. Это уже проведение больших операций Да. по показаниям, в ходе которых мы восстанавливаем проходимость дыхательных путей. И надо сказать, что в стенах данного учреждения мы анализируем проходимость дыхательных путей и в режиме медикаментозного сна. Это самая современная методика и А тенденция. это как? То есть вы человека погружаете В в медикаментозный сон, сон и Ага. смотрится, потому что одно дело проходимость дыхательных путей в бодрствовании, когда мышцы в тонусе, а когда мы засыпаем, наши мышцы расслабляются. Совершенно такая безопасная, малоинвазивная история введения пациента в наркоз внутривенный. Да? Наркоз. Да, Мгм. да, краткосрочно. То есть эта процедура занимает 10 минут, и после этой процедуры через 15 минут пациент спокойно может возвращаться на работу к обычной Понял. своей жизни, ну, максимум до часа, все мы разные, естественно. Эта процедура позволяет доктору четко понимать, опять же, определиться с тактикой хирургического лечения, какой уровень обструкции лучше корректировать. Часто мы совмещаем это при коррекции там, внутриносовых структур. То есть мы на сегодняшний день, к счастью, работаем большой мультидисциплинарной командой, которая позволяет нам оценить в целом состояние нашего пациента. И очень важно, даже осанка пациента о многом говорит. И нарушения в шейном отделе позвоночника могут тоже смещению мышц и, скажем так, оси так называемого тела приводить к, в том числе и формированию нарушений дыхания во сне. То есть это комплексный подход, который идет от консервативных методик до хирургических. Ну а на этом, я думаю, мы поблагодарим Марину Александровну за профессиональный, компетентный, исчерпывающий рассказ. Благодарим вас за внимание. До следующих встреч. Спасибо большое, Григорий Владимирович.